а после завершения еды – восхваление Аллаха после чихания. Хорошо. Автор также упомянул правила этикета, связанные с чиханием. Чихание может быть двух видов. Когда это происходит по причине болезни, и когда это относится к тому, что любит Аллах, субханаху ва тааля. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, давал мусульманам относительно чихания несколько наставлений. Первое. Когда мусульманин чихает, ему следует прикрыть свой рот рукой, чтобы брызги из его рта и из носа не разлетались на других людей, что является высоким нравом. Он не должен чихать так, чтобы брызги, выходящие из его рта и носа, разлетались на других людей, так как это доставляет неудобства людям, и они страдают от этого. Так же, как мы знаем, что это может стать причиной распространения некоторых вирусов и болезней. Поэтому в сунне пришло: если ты чихаешь, то прикрой свой рот и нос рукой. Второе. Чтобы ты понижал звук своего чихания. Тебе нужно постараться как можно тише чихнуть, что также относится к правилам этикета при чихании. Третье. Когда ты чихаешь, тебе следует опускать свою голову, чтобы брызги не разлетались перед тобой, и направление твоего чихания было вниз, то есть чтобы брызги попадали на твою одежду и не доставляли неприятности другим. Четвертое. Когда ты чихаешь, тебе следует восхвалить Аллаха, субханаху тааля, сказав «Альхамдулиллах». А если ты скажешь «Альхамдулиллахи Раббил алямин», то тоже неплохо. Однако более достоверно это, чтобы чихающий сказал «Альхамдулиллах». Так передается в достоверном сборнике. Когда мусульманин чихнет и скажет «Альхамдулиллах», то из его прав, чтобы каждый, кто услышит его, сказал ему «Ярхамукаллах», взывая с мольбой о милости для него. После этого чихнувший отвечает тому, кто пожелал ему милости: «Яхдикумуллаху ва юслиху балякум». Если человек чихнул 2, 3 или 4 раза, то он восхваляет Аллаха после каждого чихания. А что касается того, кто слышит многократное чихание этого человека, то тут, по его желанию, он может желать ему милости каждый раз, а может перестать делать это после 3-го чихания, так как это уже не является похвальным чиханием, это больше болезнь. Всевышний Аллах любит чихание, которое от милостивого. А что касается многочисленного чихания, то его причина – болезнь. Как сказал пророк, саллаллаху алейхи вассалям, этот человек простужен, когда тот чихнул несколько раз. Это также относится к правилам этикета при чихании, которые мы упомянули. Чихающему говорится «Ярхамукаллах», а он отвечает «Яхдикумуллаху ва юслиху балякум». Это действие распространяется как на больших, так и на малых. Если чихнет ребенок, то ему следует сказать «Скажи Альхамдулиллах», после чего ему говорят «Ярхамукаллах». Затем его обучают тому, что ему следует ответить «Яхдикумуллаху ва юслиху балякум». Если человек чихнул и не восхвалил Аллаха, должны ли мы просить для него милости? Мы скажем, что мы не должны желать ему милости. Однако следует напомнить ему, чтобы он восхвалил Аллаха. А если после этого он скажет «Альхамдулиллах», то мы пожелаем ему милости. Является ли узаконенным напоминание чихнувшему о восхвалении Аллаха? Относительно этого мы скажем «да». Такое напоминание узаконено, потому что это относится к повелению одобряемого и входит в раздел обучения. Ведь пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Если кто-либо из вас чихнет, то пусть скажет «Альхамдулиллах». Это относится к общему обучению. А также есть частное обучение, когда кто-то чихнул и забыл восхвалить Аллаха. В этом случае мы напомним ему об этом. Или он чихнул, но не знает, что нужно восхвалить Аллаха. Тогда мы скажем ему «Скажи Альхамдулиллах». Когда он восхвалит Аллаха, мы скажем ему «Ярхамукаллах». Затем, если он не знает, что нужно отвечать, мы научим его словам «Яхдикумуллаху ва юслиху балякум». А что касается слов «Яхдина» ва «Яхдикумуллах», то они не являются узаконенными, и на них нет никакого доказательства, но правильным будет сказать «Яхдикумуллаху ва юслиху балякум». Это то, что касалось чихания.